уважаемые родители, абитуриенты, жители города Запорожья и Запорожской области. Позвольте представить Институт здоровья, спорта и туризма классического приватного университета. На следующий учебный год мы отмечаем знаменательную дату в жизни нашего института, а именно 10 лет со дня его создания. Я полагаю, что это достаточный срок для того, чтобы заявить о себе как о достаточно серьезном, достойном учреждении, которые обеспечивают подготовку специалистов по ряду специальностей. Среди них такие, как физическое воспитание, физическая реабилитация здоровья человека, гостиничное ресторанное дело, а также туризмоведение. Каждая из специальностей ведет подготовку бакалавров, специалистов и магистров, что обеспечивает все три уровня образовательно-квалификационных уровней. Необходимо отметить, что наши студенты, выпускники получают дипломы государственного образца. Все специальности лицензированы, аккредитованы, и учитывая это, каждый студент, выпускник может также заказать диплом европейского образца, что позволит ему работать и обучаться в любой стране Евросоюза. За даними Всесвітньої організації здоров'я, здоров'я людини на 50% залежить від активного способу життя. Зрозуміло, що повноцінно прожити життя і бути корисним для суспільства за всіх інших рівних умов. Більше шансів у здорової людини у статті Першій закону України про фізичну культуру і спорт сказано, що фізична культура це складова частина загальної культури суспільства, яка спрямована на зміцнення здоров'я, розвиток фізичних, морально-вольових та інтелектуальних здібностей людини з метою гармонійного форму. ее особенности. Наш институт здоровья, спорта и туризма имеет отличную материально-техническую базу, а именно свой спортивный корпус, свой корпус для обучения, а также стадион, который расположен на расстоянии 50 метров от нашего главного корпуса и тем самым мы даем возможность студентам не тратить время на переезды, а сосредоточиться на процессе обучения. Кроме этого, имеются спортивные футбольные площадки. В спортивном комплексе расположен большой спортивный зал, два специально оборудованных гимнастических зала, тренажерный зал и бассейн. Это обеспечивает условия для проведения учебно-тренировочных занятий, учебных занятий, рекреационной подготовки наших студентов. Бесспорно, что процесс подготовки по специальностям физическое воспитание, физическая реабилитация здоровья человека, туризмоведение, гостинично-ресторанное дело осуществляют лучшие специалисты города Запорожья и Запорожской области. Так, в нашем институте работают две олимпийских чемпионки, неоднократные рекордсменки мира, чемпионки мира и Европы, Стражева Ольга Владимировна, Самулинка Татьяна Владимировна. Это наши звездочки, которые передают свой большой спортивный опыт нашим студентам, организовывают спортивные мероприятия, занятия, привлекая молодежь, указывая им направление дальше спортивного развития, своего физического развития. Кроме этого, в нашем институте работают два заслуженных тренера Украины. Это Коваленко Олег Павлович, заслуженный тренер Украины по баскетболу, и Тахмазо Вахит Измалович, заслуженный тренер Украины по борьбе. Кафедра туризма и гостиничного и ресторанного дела была основана в 2004 году. В настоящее время кафедра туризма и гостиничного и ресторанного дела готовят младших специалистов, бакалавров, специалистов и магистров. Две формы обучения – дневная и заочная. В период обучения студенты изучают различные дисциплины, а именно это гостиничное дело, ресторанное дело, экскурсионное дело, менеджмент, маркетинг гостиничного и туристического дело. Плюс к этому изучают два иностранных языка, что в будущем студентам дает возможность трудоустроиться. За период обучения студенты проходят несколько видов практик и стажировок. Студенты проходят практику в нашем городе на гостиничных предприятиях, в туристических фирмах, базах отдыха, на побережье Черного, Азовского морей. Студенты имеют возможность проходить стажировку за границей. В настоящее время более 50 студентов сейчас проходят стажировку за рубежом. Где проходят стажировку наши студенты? Это Соединенные Штаты Америки, Канада, Греция, Турция и Египет. У нас есть международный отдел, который заключает договора напрямую с различными гостиницами и туристическими организациями, и студенты имеют возможность углубить свои практические навыки. Здравствуйте, меня зовут Юлия, я студентка классического приватного университета в специальности туризм. Мы имеем возможность проходить практику в Эмиратах, Турции, Канаде, Америке, Египте. Большинство наших преподавателей – сильные практики. С нами работают лучший экскурсовод города, специалист по ресторанно-гостиничному делу. Университет имеет мощную инфраструктуру. Большой бассейн, огромный стадион, спортзал. Также лучший и самый любимый туристический клуб в городе, который специализируется по экстремальным видам спорта. Ну и, конечно же, активная студенческая жизнь, большую поддержку и развитие обеспечивает социально-воспитательное отдел. По окончанию обучения мы получаем диплом государственного образца, знания и, конечно же, опыт. Приходите, будет интересно. Ще в глибоку давнину лікарі і філософи визначали необхідність фізичного навантаження для здоров'я людини. Підкреслювалось, що немає таких ліків, які можуть замінити рух, у той час як рухова активність здатна замінити багато ліків. Арістотель вважав найзгубнішу для здоров'я людини бездіяльність. А Віцена вказував, що якщо займатися фізичними вправами, то не потрібно приймати ліки. Платон говорив, гімнастика є цілющою частиною медицини. Кафедра физической реабилитации Институт здоровья, спорта и туризма готовит специалистов в области здоровья людины. Во время прохождения обучения студенты проходят ряд дисциплин, которые сформированы по европейскому образцу. Примерно 50% изучаемых дисциплин относятся к дисциплинам медицинского плана, 50% относятся к дисциплинам подготовки специалистов в области физкультуры и спорта. Таким образом, наши выпускники имеют навыки, умения оказывать помощь, диагностировать различные состояния. И их главная работа заключается в том, что они работают вместе с врачом, но без применения лекарственных средств. Лечат только физическими средствами. Сама профессия является, на мой взгляд, перспективной, потому что она только расширяется. Она завоевывает все больше поклонников и в среде медицинских работников, и среди населения. Особенностью нашего учебного процесса является то, что мы стремимся при помощи руководства университета обеспечить разнообразную материальную базу, и наши выпускники владеют методами обследования и диагностики, ну, не хуже, чем выпускники медицинского университета. То есть от узконаправленного специалиста в области кинезиотерапии, терапии движения, мы дошли до того, что наши специалисты лечат при помощи всех возможных физических факторов. Курортных факторов, бальнего факторов, при помощи физиотерапевтических факторов, то есть использовать весь современный арсенал науки, который доступен. «В здоровом теле здоровый дух, говорил еще в древности Ювенал. Но эта фраза у нас актуальна и по сей день, потому что физическое воспитание, направление физическое воспитания предполагает и то, и другое. И наши студенты имеют возможность получить Три специализации. Первая специализация это тренер по виду спорта. Вторая специализация инструктор-методист оздоровительных групп, хореограф. И третья специализация это организатор охранной деятельности. Кстати, по последней специализации у нас в этом году уже был выпуск, и среди охранников наших одна девушка. Кроме того, студенты всех трех специализаций имеют возможность работать учителем физической культуры. Кроме того, студенты второго, четвертого курсов имеют возможность у нас работать летом за рубежом в Турции они проводят анимацию и параллельно отдыхают, скажем так. В летний период наши студенты имеют возможность работать в пионерских лагерях, в лагерях отдыха, на базах, совершенствуя свое мастерство в качестве учителей физкультуры, плавруков, организаторов физических упражнений. Выбирая свою профессию в жизнь, хотелось бы, чтобы вы получили прекрасное образование, прекрасные навыки. И глядя на вот этот прекрасный зал, который у нас находится, выбирайте, пожалуйста, наш университет. Выбирая наш институт здоровья, спорта и туризма, надеемся, что наш институт станет для вас путевкой в жизнь. На сучасному етапі розвитку суспільства фізична культура це самостійна і особлива галузь загальної культури, яка спрямована головним чином на зміцнення здоров'я людини, продовження її творчої активності та життя, а також на зростання і вдосконалення її всебічного і гармонійного розвитку і використання набутих якостей в суспільній, трудовій та інших видах діяльності. Хоча наша кафедра і не численно, але на нашій кафедрі працюють настоящі професіонали свого діла. Это и мастер спорта по аэробике, это мастер спорта по баскетболу, кандидат мастера спорта по легкой атлетике, чемпионка Украины по большому теннису среди любителей, мастер спорта международного класса по спортивной аэробике, а также, конечно, это наша звездочка, это наша олимпийская чемпионка по спортивной гимнастике, заслуженный мастер спорта Стражева Ольга Владимировна. На кафедре внедряются современные профориентационные формы. Например, в том году было проведен фестиваль современного танца, который был внутривузовским, но это был хороший старт, достаточно мощный, это было интересно, так как современный танец – это новая тенденция, как в нашем вузе, так и в целом в городе Запорожье. В этом году мы решили сделать этот фестиваль традиционным, немножко расширить рамки. И он стал уже как бы городским. Очень важно сегодня говорить о знаниях. Почему? Потому что эти же магистры придут в общеобразовательные школы, в детско юношеские спортивные школы. И очень, очень важен уровень их знаний. Почему? Потому что современные технологии в спорте, а если мы будем говорить о спорте высших достижений, то достигли такого уровня, что тренер, преподаватель должен быть, иметь очень высокие знания. И такие знания дает институт здоровья, туризма классического приватного университета. Я Антия Диего, студент третьего курса Института здоровья, спорта и туризма. В дальнейшем хочу стать тренером по футболу. А в КПУ есть прекрасная возможность совмещать учебу и тренировки по футболу. У нас замечательные тренеры Владимир Васильевич Кочегаров, а также начальник команды Владимир Николаевич Светличный, которые помогают нам совершенствовать свое спортивное мастерство, передавать свой жизненный и футбольный опыт. Меня зовут Дмитрий Липовцев, я студент четвертого курса Института здоровья, спорта и туризма, а также я представляю сборную команду по баскетболу Института классического приватного университета. Главное, что нас объединяет, это то, что спорт, и в частности баскетбол, помогает нам развивать наш характер и целеустремленность. Необходимо отметить, что в нашем УЗе обучение, конечно же, ведется платное. Вместе с тем, те студенты, те абитуриенты, которые обучаются на 5 и заканчивают школу с отличием, имеют возможность на скидку до 25%. Если они подтверждают эту скидку в процессе обучения, то, естественно, эта скидка им продлевается. Кроме этого, необходимо сказать, что те школы, которые входят в научно-образовательный комплекс и их учащиеся поступают к нам, на различные специальности имеют скидку до 10%. Если же с одной школы поступает более 15 человек, таковая скидка увеличивается до 15%. Более 20 человек, соответственно, скидка увеличивается до 20%. Подробнее всю информацию можно узнать в приемной комиссии. Приходите к нам, мы будем очень рады сотрудничать с вами, дорогие абитуриенты и их родители. Сьогодні сфера фізичної культури і спорту України перебуває на переломному етапі розвитку, перспектива якого залежить від багатьох чинників. Найважливішим є рівень кадрового забезпечення діяльності спортивних організацій, установ і закладів, які управляють процесом фізичного виховання та спортивної підготовки різних груп населення. Це зумовлює потребу покращення якості підготовки нового покоління фахівців фізичної культури, які будуть працювати в нових ринкових умовах.